У всех авиакомпаний существует строгое правило. Отправиться в путешествие со своим питомцем мы можем только получив одобрение авиакомпании. Для этого, когда мы бронируем себе билет, мы также обращаемся в авиакомпанию с запросом на провоз животного в салоне самолета. Обратите внимание, именно в салоне самолета, потому что наши животные могут также путешествовать в багажном отделении в самолете этим же рейсом, но в багаже. Нам это не нужно. Наши все летают только в салоне самолета. Поэтому желательно заранее подать запрос в авиакомпанию.